Здравствуйте, это слово мы. Это? Так, сегодня мы расскажем все про нас. Ну я почти все, все все. все. Потому что ты должна все. Это ее канал, она расскажет все. Ну почти. Все не надо. Вот. Мы расскажем все. Я начну. Меня зовут Аль... Баранова Алина Александровна. А меня зовут Молотова Ксения Дмитриевна. Да. Так, мне 9 лет. День рождения у меня 24 сентября. Родился я 2006 года. Мне 8 лет. День рождения у меня 25 марта. Родился я 2007 года. А, 2006 года. Прямо Что еще про моих 3. родителей я 3. сначала 3. скажу 3. про маму она тоже сначала про маму я 3. Так, 3. Так, 3. Вот. моя 3. мама там Кузнецова Елена Алексеевна вот в этом году фестиваль все это время зовут маму Татьяна Сергеевна Так, про своего папу. Моего папа зовут Баранов Александр Сергеевич. Моего папу зовут Дмитрий Н... Николаевич. Что? Твой папа зовут Айрат. Единственная, кто спасает ситуацию, Мэрил Стрип, возглавляющая в этом году жюри фестиваля. Неудивительно, что ее появление на красной Моего папу зовут столько эмоций. Молодой Дмитрий Николаевич. В Другие Но не с кем она живет, это ее отчим. Отчим же. Вот. И да, учим же. Да, вот. вот. А знаю его больше, как я люблю, как жаль, как говорила мне. Ее Айрат. Айрат Шайхудов, как там Считай. Считай. Ах, Ну, фамилию там его не выговоришь. Я вот, смотри. Вот, смотрите. И вот их член Чиху... Тайкон. На Его назвали на Чихуном, потому в что, в что он всегда чихает. Чих... Чих... А, какая-то день в просто в он чихал. Ну, с в моей в стороны в я родных знаю все. Он он И, там, И, ну, там бра, брата... бабушка, Ой, то есть папа, брата. Бра, папа он как-то не воспитал. воспитал другой папины страны я, видела только и маму. И один раз. Ну и еще все. все, все брат, брат, ты. Европе, огонь, как я знаю, кто мне почти что сестра и брат, Россия. это из моей Россия. страны. Из Ископ, деревня. это Никита. Алина, ну и так. Пишите в комментариях, что можно еще сказать. Мы это расскажем. Какие мы, наши любимые песни мы тоже можем сказать. Но какие наши любимые цвета, но мы потом вам расскажем, если вы, если вас будет много, если вы берете хотя бы 10 лайков, то мы расскажем. Ну и всем пока!